Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу. Нужно поскорее найти выход. Проклятие. А что за черт? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Твою же. Ты что там шумишь? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Твою же. А, что за шум?
Кто это там шумит? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми? Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда.